Всем привет, друзья! С вами канал Табу. И с вами рубрика «Транскоммуникация». Это вторая серия данной рубрики. В прошлый раз я пытался связаться с нашим отцом, я был один. Но сегодня и в последующем я думаю, что мы будем выходить на связь с потусторонним миром уже вдвоем. В этот раз мы попытаемся связаться с великим поэтом Сергеем Есениным, который ушел из жизни в 1925 году. Его смерть была самая таинственная и необъяснимая. И сегодня мы попытаемся связаться с Сергеем Александровичем и задать ему вопросы. Конкретные вопросы, на которые мы надеемся, мы получим ответы. Сейчас, друзья, на часах 1:20. Видно? Уже наступила ночь, и мы начинаем. По стандартному способу мы берем несколько радиостанций и, накладывая их друг на друга, мы будем задавать вопросы. В прошлый раз были интересные ответы. И я надеюсь, что в этот раз тоже все получится. Все, мы наложили друг на друга радиостанции, которые нам нужны. Приступаем к вопросам. Мы хотим связаться с Сергеем Есениным. Сергей Александрович, ответьте нам. Мы хотим задать вам несколько вопросов. Мы хотим связаться с Сергеем Александровичем Есениным. Сергей Александрович, ответьте нам. Нас интересует вопрос вашей смерти. Вы сами это сделали или нет? On how do we even our trade state?
Ответьте нам, Сергей Александрович. The strong soracto, the comments have not been sent, three sales of it with the draw restrictions response, which I think cut the rope, and they need to sort it off. They need to sanction the Supreme Leader's business and carry down a flight of stairs to a dying table. And carry down a flight of stairs to a dying table. And carry down a flight of stairs to a dying table. Not wave the eye during a central center on state broadcaster. Скажите нам, хотя бы назовите нам название одного из ваших стихотворений. А если есть возможность, скажите строчку из своего стихотворения. Сергей Александрович, скажите, вы сейчас где находитесь? В каком из миров? Average Iranian would love to know about corruption in Iran, about the billions of dollars that Iran spends the canal in charge, doing bad dollars that Iran spends the canal in charge, doing bad dollars that Iran spends the canal in charge, doing bad things as places like Syria and Iraq and so on, Hindus can't do that, taking the experience of socioeconomic conditions in Iran, so bad for consciousness of the experience of the Just imagine. Just imagine 60% of the regime spending half of the instead of creating jobs at home, produces clearing towards the bridge to ship off to Syria, Iraq, and elsewhere to propagate the regime of the take part in the shallow waters, not just the landscape ship, so you can slip into the narrow canal, take part in the shallow waters, not just the landscape ship, so you can slip into the narrow canal, take part in the shallow waters, not just the landscape ship, so you can slip into the narrow canal, and do it travel 100 miles along the shore. The Trump administration on the other. Why don't they see that it's not mutually exclusive? You can have a nuclear deal in place and still sanction the Iranian regime. Сергей Александрович, ответьте нам, пожалуйста. Поэзия в наше время может быть успешной или нет? It seems to me you can. Is there really sure you can have a fiction and skill and policy means being able to walk and chew gum at the same time? And in this same bipartisan crisis as well as in the U.S., this is a transatlantic criticism for our NATO allies and the U.S. grand strategy towards Iran since the 9/11. All our conversation on Iran will be continued. Not for now. Сергей Александрович, спасибо за общение. Thank you for your wonderful insights. Encounter was produced in Washington. Thanks to Rebecca Boyd for booking our guests. Итак, вы уже услышали наш разбор. На данный момент мы ничего не поняли, разве что только бубнёж, разговор. Мы эту запись обработаем и посмотрим. Будут ли там ответы? Ну, вы уже все услышали на данный момент. Поэтому как-то так. Друзья, если вам понравилась эта рубрика, мы будем обязательно продолжать. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Нам будет очень приятно. Делитесь этим видео с друзьями. Советуйте наш канал друзьям.
потому что мы стараемся для вас. Ну что, друзья, до новых встреч. Смотрите новые выезды. Всем пока.